понимаю, что мы оба сейчас в руках имеем один и тот же документ. Так? Да? Ответ, значит, межфракционное депутатское мнение, депутатский контроль. Вам был подан запрос по ситуации, вам было, да? Значит, мы вот сейчас берем ну, и читаем, да? понятно, на что про права прав и законных интересов иноземного инвестора в Украине государственными особыми Турчинского Турчинского ЛНГ. И следующий за абзац уже идет. Винницкая область регион открытый для инвесторов в всяком устроении для комфортного ведения бизнеса. Вы это пишите здесь на втором абзаце. А потом на второй стране есть, что о информации головного управления национальной полиции Венецкой области с личным управлением действует досудовые расследования и злочины 50 90 грамотин соперник со криминальной таком-то таком. таком э, за по факту замок но ну, умысленно быстро. Так скажите мне ласка, как это комфортно ну, бизнеса почитается вот в сети? Может быть, этого не надо было писать, просто фактаж вот образы. Понятно. Но здесь, в этой э, бумаге, именно речь идет обо мне. И значит, я полагаю, что здесь для комфортного ведения бизнеса для меня. А почему вы пишете мне, что тут у меня на замок много так это комфортабельно? Ну можно было бы избегать без этого, без этой водички, так называемой. Значит, писанина это называется вода. Красиво написано. Можно было бы избегать. Факт комфортабельный с замах убийства. Эти две факты, знаете, никак не стыкуются. Потому что речь идет исключительно обо мне. Вы пишете ответ. Так? Да? И как можно сопоставить два факта комфортного ведения и на другой странице замок конгресса? Ну, может, когда действительно я повторю, повторюсь, может быть, этого можно было избежать. Или просто так принято, красиво написать. Хорошо. Идем дальше. В областной дежурной администрации был проведен анализ информации. Источники анализа. Сейчас подъем, блин, что что я это, я

не понял? У вас есть резолюция с единой опоры, но это все было довольно неприятно. Это было А почему? Я не могу вам сказать, я с резолюции не нахожу. А кто накладал к резолюции? Голова? Ну, господин Коровый? Ну, выяснили только то, что э, губернатору об СБУ ничего не известно, так? Его в области. Або він специально не дозволяє, щоб чтобы... ігнорує, щоб інформація не, не була правдивою.